осень, снова птицы в теплый край лететь спешат. И опять осенний праздник к нам приходит в детский сад. Нынче праздник на дворе, наступила осень. Мы об осени детей рассказать попросим. Я иду в один осень где-то рядом. В желтом листе ковыки утонуло лето. Листья золотые воздеваются. Много на дорожках листьев золотых. Соберем из них. Будет хороший. Соберем из них. А будет поставим. Посиди стола, осень гостя к нам пришла. Октябрь нам принес подарки, отказался с воды и палки. Старый для солны сказки, держит взял он столько глазки. Так улыбнулся надо мной, долго здесь сама за мной. Для чего же он хорош, для такой шумы идешь. Без конца и без начала, там снимать по одним местам. Мы писали, как звучат, а сердечко как умят. Очень шумная пора, любит осень не пора. Осень мы встречаем, песню запеваем. На нем что-то написано? Дорогие ребята, на праздник вам прийти не могу. Нечистая сила заколдовала меня. Помочь мне сможете только вы, если вы дружные, смелые, находчивые и веселые. Отправляйтесь в сказку. А помочь туда, а попасть туда поможет вам волшебное дерево. Очень вас жду. Осень. Ребята, вот такое послание мы получили от осени. Будем осень выручать? Да! Поможем ей? Да! А для этого, ребята, нам с вами нужно отправиться в волшебный сказочный лес. Вставайте на ножки. Открывайте глазки. Ребята, мы оказались в сказочном лесу. Присаживайтесь на стульчик. Посмотрите, а вот и дерево волшебное. Да. Как вы думаете, а почему оно волшебное? Посмотрите на него. Потому что на нем разные листики. На нем разные листочки. А еще оно выручает. Да, а еще оно и всех выручает. Да. Сейчас мы с вами лист кленовый сорвем. Посмотрим, а что же в нем? Праздничным осенним днем мы вам сценку развернем. Весной простор, красные шапочки, горошек, стройный рукавор. Тучка по небу гуляла, в одиночестве скучала. Тучка думала, гадала, чем мне землю удивить. Тогда она решила с неба дождик лить и лить. Поспугая зверей, пойти зверем поскорей. Из-под мокрого кусточка, из-под желтого листочка мышка бедная бежала, очень жалобно пищала. Кислому хорош, помоги. А ты спрячь. Прячь меня под шляпку, иди шляпки взял. Мухомор не удивился, низко шляпкой поклонился и сказал: иди спрячься, дождик ее в день.
Мышка юркнула под шляпку, мухомор, погладив лапкой, пропищал. Хорошо, как-то сухо и тепло. Вдруг из леса на полянку мухомор напрямик выскочил пропавший заяц, весельчак и озорник. Мухомор прискакал, очень вежливо сказал. Мухоморчик, смотри, от дождя убереги. Дашь мне под шляпку, видишь, как везя. Мухомор не удивился, низко шляпке поклонился и сказал. Ирина спрячу будет везде. Мишка убьет. Прыгнул зайка под шляпку, мухомор погладил лапкой. А потом обнял за ножку. Не тепло же немножко. Между сосен, между елок катится глубокий голос. Колючий с головы до ног. Ну, конечно, не ежик. Мухомор, помоги. А что я собаку спрячу? Испугались зайка с мышкой. Ты уходишь, ежик, да? Мухомор сказал. Утишки, потому что сейчас для вас. Ежик спрятался под шляпку. Мухомор погладил лапкой и сказал он. Красота, тут такая высота, даже очень интересно. Но в своем совсем не тесно. Вдруг валежник затрещал, полетели шишки. Мухомором подошел косолапый мишка. Сел с коню. Я хочу я с вами жить. Я хочу не с кем дружить. Мухомор ему в ответ. Для тебя здесь место, где уходи, как косолапый. Не мог ты еще где-то лапой. Ёжик. Не боимся. Не боимся. Боимся мы тебя. Хоть большой. Хоть большой, не страшный. Нет синее ничего, крепкой дубы наши. Нет. Нет, нет, где скрыться на полянке. Может, мишка под дождем. Причины запиляки нету места под мишком. И пошло медведю в кров ежику учение. Он уж решил у всех зверят попросить прощения. Вы, друзья, меня простите, от грибок своей пустите. Буду с вами дружить, буду с вами мило жить. Заходите, думаю, ладно. Больше стоять не надо. Всем советуем дружить. Ссориться не смейте, без друзей вам не прожить ни за что на свете. Здесь не живет. Что вы здесь делаете?
А мы пришли за осенью. Это ты, наверное, ее спрятала? Да как же, нужна мне ваша осень. Я у нее только краски украла. Сейчас я вас еще бесцветными сделаю. Будете такие же, как ваша осень. Нет, такими мрачными и серыми мы быть не хотим. Правда же, ребята? Хотите, не хотите, я вас спрашивать не буду. Моя сила в том, что пока на мне нет ни одной краски, моя сила безгранична. Я сейчас уйду, а когда вернусь, сделаю вас всех бесцветными. Это же, конечно, королева краса. Здравствуйте, милые дети. Королева красок, помоги нам, пожалуйста, вернуть краски осени. Конечно, я вам смогу помочь. Но если вы, ребята, будете очень быстро и дружно все делать. Thank you.
мы кастрюлю.